Представьте, что прямо сейчас, в эту самую секунду, есть мужчина, который неотступно думает о вас. Ваш смех эхом отдается в его сознании. Ваше имя всплывает в его мыслях десятки раз за день. И даже если он пытается это скрыть или, возможно, боится признаться в этом самому себе, его тело, его жесты и вся его энергетика уже выдали правду с головой. Он по уши влюблен в вас. Но вы этого не осознали. Почему? Потому что всю жизнь вас учили ждать слов, обещаний и громких признаний. В то время как истинное мужское влечение скрыто в безмолвном шифре, который 97% женщин никогда не научатся взламывать. То, что я собираюсь раскрыть, полностью перевернет ваше представление об отношениях. Карл Юнг, один из величайших психологов всех времен, обнаружил нечто поразительное в мужском разуме. То, о чем большинство женщин никогда не узнает. Когда мужчина по-настоящему любит женщину, его бессознательное входит в состояние, которое он не может контролировать, проявляя непроизвольные сигналы, подделать которые буквально невозможно. Трагедия в том, что почти все женщины абсолютно неверно истолковывают эти сигналы. Они путают подлинный интерес с мимолетными играми. Или, что еще хуже, полностью игнорируют мужчин, которые глубоко влюблены, просто потому, что не понимают тайного языка мужского желания. У вас когда-нибудь была эта странная интуиция? То чувство, что что-то не сходится, когда мужчина говорит, что заинтересован, но его поступки рассказывают совершенно другую историю. Или наоборот, он никогда не выражает свои чувства словами, но что-то внутри вас ощущает глубокую, незримую связь. Это не совпадение. Это не плод вашего воображения. Это ваше бессознательное улавливает сигналы, которые ваш сознательный разум не в силах обработать. То, чем я сейчас поделюсь, это не трюк для соблазнения или техника эмоциональной манипуляции. Это нечто гораздо более глубокое. Это правда о том, что происходит в сознании мужчины, когда он встречает женщину, пробуждающую не просто физическое желание, а связь, выходящую за рамки логики. Существует определенный узор, тайный язык в жестах, взглядах, молчании и поведении мужчины, когда он по-настоящему эмоционально вовлечен. И как только вы научитесь читать эти знаки, вы больше никогда не будете обмануты или сбиты с толку относительно истинных намерений мужчины. Проблема в том, что большинство женщин ищут не там, они ждут грандиозных деклараций, в то время как им следовало бы наблюдать за мелкими деталями, которые раскрывают все. Юнг обнаружил, что внутри каждого мужчины живет архетип возлюбленного. Мощная сила, которая, будучи активированной, полностью меняет его поведение способами, которые он и сам не понимает. Это не то, что он может сыграть. Это инстинктивная первобытная реакция, укорененная в самых глубоких слоях мужского бессознательного. То, о чем я расскажу, может кардинально изменить ваш взгляд на мужчин в вашей жизни. Это раскроет истины, которые вы, возможно, уже чувствовали интуитивно, но никогда не могли до конца понять. И я скажу вам одно. Будьте предельно внимательны, потому что эти знаки неуловимы, но безошибочны. Мужчина может пытаться это скрыть, может пытаться это рационализировать, но его тело и его действия всегда выдадут правду о его чувствах. Разница между мужчиной, который испытывает лишь физическое влечение, и тем, кто вложился эмоционально, колоссальна. Один исчезает при первых трудностях, другой становится еще более настоящим. Один держит вас в круговороте сомнений и тревоги, другой создает стабильность и безопасность. Один заинтересован лишь в моменте, другой уже видит вас в своем будущем. Готовы ли вы к откровению, которое может полностью преобразить вашу личную жизнь? Контент, которым я собираюсь поделиться, может стать тем поворотным моментом, которого вы так долго ждали. Вы готовы? Прежде чем мы продолжим это откровение, которое навсегда изменит ваше восприятие мужчин, я хочу, чтобы вы сделали кое-что простое прямо сейчас. Напишите в комментариях слово «восприятие», чтобы показать, что вы действительно заинтересованы в раскрытии правды о мужском поведении. Этот комментарий не просто форма взаимодействия. Когда вы пишете это слово, ваш мозг бессознательно настраивается на прием мощной информации, которой я собираюсь поделиться. Это как активация ментального ключа, который откроет двери к более глубокому пониманию.
Написали? Отлично. Теперь я готов раскрыть, что происходит в бессознательном мужчины, когда он по-настоящему влюбляется в женщину. Приготовьтесь, потому что то, что последует дальше, полностью изменит ваш взгляд на отношения. Вы когда-нибудь задумывались, почему одни женщины, кажется, без усилий привлекают мужскую преданность, в то время как другие застревают в бесконечных циклах поверхностных связей? Ответ кроется не во внешности и не в том, что они говорят или делают сознательно. Он кроется в чем-то гораздо более глубоком, в способности распознавать и отвечать на бессознательные сигналы, которые мужчина излучает, когда он по-настоящему эмоционально вовлечен. Карл Юнг после десятилетий изучения человеческой психики обнаружил, что мужское поведение управляется силами, находящимися далеко за пределами сознательного контроля. Согласно Юнгу, существуют универсальные поведенческие паттерны, которые он назвал архетипами, первобытные образы, унаследованные из коллективного прошлого человечества, которые формируют то, как мы чувствуем, думаем и действуем. Один из самых мощных в мужской психике – это архетип возлюбленного. Когда этот архетип активируется в бессознательном мужчины, происходит нечто экстраординарное. Он не просто заинтересован или увлечен, он глубоко связан на уровне, который превосходит логику. Как будто что-то внутри него пробуждается, что-то древнее и могущественное, что полностью трансформирует его поведение, даже без его осознания того, что происходит. Проблема в том, что современное общество с малых лет учит мужчин скрывать свои эмоции. Они слышат фразы вроде «мужчины не плачут», «будь сильным», «не показывай слабость». Эти установки повторяются с детства, создавая барьер между тем, что они чувствуют, и тем, что они выражают словами. Вот почему многие мужчины, даже будучи по уши влюбленными, с трудом вербализуют свои чувства. Но Юнг обнаружил нечто поразительное. Тело никогда не лжет. В то время как сознательный разум может цензурировать и контролировать слова, бессознательное проявляет себя через физические и поведенческие сигналы, которые практически невозможно подделать. В этом и заключается секрет, в безмолвном языке тела и поступков, который немногие женщины умеют правильно истолковывать. Подумайте о мужчине, которого вы знаете, который, кажется, посылает смешанные сигналы. Может быть, он говорит, что заинтересован, но пропадает на несколько дней. Или, может быть, он никогда не говорит о своих чувствах прямо, но всегда рядом, когда он вам нужен. Кто из них по-настоящему эмоционально вовлечен? Слова могут обмануть, но поступки – никогда. Этому есть биологическая и психологическая причина. Недавние исследования в области нейробиологии подтверждают то, что подозревал Юнг. Когда мужчина искренне влюблен, его мозг выделяет уникальную комбинацию нейромедиаторов – дофамина, серотонина, окситоцина, которые напрямую влияют на его поведение, создавая паттерны, которые он не может сознательно контролировать. Дофамин, например, отвечает за чувство вознаграждения и удовольствия. Когда мужчина по-настоящему вовлечен, его мозг ассоциирует ваше присутствие с этим нейромедиатором, порождая почти зависимую потребность быть рядом с вами. Это не то, что он решает рационально. Это химическая реакция, которая заставляет его искать вашей компании, даже когда другие приоритеты борются за его внимание. Окситоцин, известный как гормон привязанности, высвобождается в моменты эмоциональной и физической связи. Этот нейромедиатор буквально создает биохимическую связь, заставляя мужчину чувствовать инстинктивную потребность защищать, заботиться и оставаться рядом. Не случайно искренне вовлеченный мужчина проявляет защитное поведение. Это его биология реагирует на глубокую эмоциональную связь. Однако главный вопрос остается: как отличить мужчину, который просто физически увлечен, от того, кто эмоционально предан? Как отделить тех, кто просто говорит то, что вы хотите услышать, от тех, кто действительно чувствует что-то глубокое? Юнг разработал концепцию синхронистичности, значимых совпадений, которые кажутся связанными, но не по очевидным причинам. Когда мужчина по-настоящему связан с вами, начинают происходить синхроничности. Он звонит вам именно в тот момент, когда вы о нем думали. Вы обнаруживаете неожиданные связи в своих жизнях. Вы кажетесь естественно синхронизированными, как будто невидимая сила выстроила ваши пути. Многие женщины игнорируют эти тонкие знаки,
сосредотачиваясь только на очевидном. Они ждут громких признаний в любви или публичных проявлений чувств. В то время как истинная мужская преданность раскрывается в маленьких повседневных жестах, в почти незаметных выборах, во взглядах, которые длятся на секунду дольше обычного. Представьте, что вы болтаете в компании и случайно упоминаете какую-то малоизвестную песню, которую любили в юности. Недели спустя, во время поездки в машине, он включает именно эту песню, говоря, что она просто пришла на ум. Это не совпадение. Это знак того, что ваши слова были записаны на подкорку его сознания, что вы занимаете привилегированное ментальное пространство. Юнг называл это психическим присутствием. Когда кто-то обитает в наших мыслях, даже когда его нет рядом физически. Большая ошибка многих женщин – путать сексуальный интерес с глубокой эмоциональной связью. Физическое влечение мгновенно основано на химии и внешности. Эмоциональная связь, напротив, строится медленно, слой за слоем, проявляясь в последовательных поведенческих паттернах, которые часто остаются незамеченными. Мужчина может испытывать желание к нескольким женщинам одновременно, но когда он эмоционально вовлечен в одну, его фокус меняется. Он начинает видеть в ней не только источник физического удовольствия, но и неотъемлемую часть своей жизни, своего будущего, своей идентичности. Это глубокая трансформация, которая влияет на все его решения, даже на те, которые, казалось бы, не связаны с отношениями. Юнг считал, что каждый человек носит в себе бессознательный образ идеального партнера, который он называл «анима» для мужчин и «анимус» для женщин. Когда мужчина находит ту, что соответствует его аниме, происходит нечто мощное. Он чувствует себя целостным, как будто нашел недостающую часть себя. Эта связь выходит за рамки физического влечения или социальной совместимости. Это резонанс на уровне души. Что поразительно, так это то, что этой связи не нужно быть озвученной, чтобы быть реальной. На самом деле, многие мужчины чувствуют связь настолько глубокую, что слова кажутся недостаточными для ее выражения. Именно поэтому они прибегают к действиям, жестам и невербальному языку, который говорит напрямую с женским бессознательным. И вот главный вопрос, который возникает – что это за конкретные действия? Как четко определить сигналы, которые выдают подлинную эмоциональную вовлеченность? Что именно делает мужчина, когда он по уши влюблен? Помимо того, что он говорит о своих чувствах. Существует узор, последовательность поведений, которую Юнг выявил в своих исследованиях любви и желания. Поведения, которые практически универсальны, которые выходят за рамки культур и эпох, потому что они укоренены в мужском коллективном бессознательном. Это сигналы, которые невозможно подделать, потому что они исходят из самых глубин психики. Эти сигналы делятся на конкретные категории, которыми я поделюсь далее. Это поведение, которые указывают не на сиюминутный интерес или влечение, а на подлинную эмоциональную вовлеченность, которая имеет потенциал длиться и углубляться со временем. Самое удивительное, что многие мужчины не осознают этих поведений. Они действуют, движимые внутренними силами, которые даже они сами не до конца понимают. Как будто что-то внутри них толкает их действовать определенным образом, когда они находят ту особенную женщину, которая активирует их архетип возлюбленного. Мы подошли к решающему моменту этого откровения. Сейчас я поделюсь окончательными сигналами, которые показывают, когда мужчина по-настоящему влюблен, основываясь на исследованиях Карла Юнга о мужском бессознательном. Приготовьтесь к открытию, которое навсегда изменит то, как вы интерпретируете мужские чувства. Первый и самый мощный знак – во взгляде. Юнг обнаружил, что глаза – это буквально зеркало души. И когда мужчина эмоционально вовлечен, то, как он смотрит на вас, меняется полностью. Это не просто взгляд желания, хотя он тоже присутствует. Это взгляд глубокого узнавания, как будто он видит за пределами вашей физической оболочки, соединяясь с вашей сутью. Современная наука подтвердила то, что подозревал Юнг. Когда мы находимся перед кем-то, с кем чувствуем глубокую связь, наши зрачки непроизвольно расширяются. Это рефлекс, контролируемый вегетативной нервной системой, подделать который невозможно. Мужчина может говорить что угодно, но его глаза всегда выдадут правду. Он поддерживает зрительный контакт дольше обычного,
словно пытаясь запомнить каждую деталь вашего лица. Даже в шумной компании его взгляд постоянно ищет ваш, как стрелка компаса, которая всегда находит север. Еще более показательно, когда вы ловите его взгляд на себе, когда он не осознает, что вы заметили. Возможно, вы застаете его, когда он думает, что вы не видите, наблюдая, как вы общаетесь с другими, как улыбаетесь, как двигаетесь. Это не навязчивый или неудобный взгляд. Это взгляд искреннего восхищения, как будто каждое ваше движение — это произведение искусства, которым он не может перестать любоваться. Юнг называл это созерцанием анимы, когда мужчина видит в любимой женщине отражение своего внутреннего женского идеала. Второй безошибочный знак в том, как он управляет своим временем и пространством. Юнг обнаружил, что когда мы эмоционально связаны с кем-то, мы бессознательно реорганизуем свою жизнь, чтобы включить в нее этого человека. По-настоящему преданный мужчина делает это естественно, не осознавая, насколько это показательно. Он начинает создавать пространство в своей жизни для вас, не из обязательства, а из внутренней потребности. Он корректирует свое расписание, меняет планы, перестраивает приоритеты. Все для того, чтобы быть рядом, когда вы в нем нуждаетесь, или просто, чтобы провести больше времени вместе. Он не пропадает на несколько дней без объяснения причин. Он не слишком занят, чтобы ответить на сообщения. Он не отменяет планы в последнюю минуту без уважительной причины. Еще более значимо то, как он управляет своим физическим пространством. Его тело словно компас, стрелка которого всегда указывает на вас. Во время разговоров в группе его ступни направлены в вашу сторону. Он находит тонкие способы сократить дистанцию между вами. Также наблюдайте, как он реагирует на ваши прикосновения, даже случайные. Прикосновение к руке, объятия при встрече. Эти короткие моменты раскрывают очень многое. Третий знак, возможно, самый показательный – в избирательной памяти. Юнг обнаружил, что наше бессознательное постоянно фильтрует информацию, сохраняя только то, что считает значимым. Эмоционально вовлеченный мужчина развивает почти фотографическую память на детали, связанные с вами. Детали, которые другие люди просто не заметили бы или быстро забыли. Он помнит разговоры недельной давности. Он помнит о предпочтениях, которые вы упомянули вскользь. Он замечает, когда вы меняете что-то в своей внешности. Это не информация, которую он сознательно пытается запомнить. Его мозг записывает ее на подкорку автоматически, потому что вы стали приоритетом в его системе ментальной обработки. Этот феномен особенно показателен, когда он упоминает что-то, что вы сказали в прошлом, о чем даже вы сами забыли. Возможно, глупую историю о вашем детском питомце, которой вы поделились. Когда такое происходит, это не потому, что он пытается вас впечатлить. Это потому, что эта информация действительно осела в его сознании, заняв привилегированное место в его памяти. Четвертый знак – эмоциональная уязвимость. Юнг считал, что истинная встреча двух людей происходит только тогда, когда оба снимают свои доспехи и показывают, кто они на самом деле. Мужчин с юных лет приучают скрывать свои эмоции, казаться сильными и несокрушимыми. Когда мужчина начинает делиться с вами своими неуверенностями, страхами, мечтами и неудачами, он делает нечто чрезвычайно редкое. Он опускает щит, который защищает его от мира. Эта уязвимость не обязательно проявляется в грандиозных эмоциональных исповедях. Она может проявиться в тонких моментах, когда он делится беспокойством о работе, раскрывает мечту, о которой никому не рассказывал, или позволяет вам увидеть ту часть себя, которую он обычно скрывает от других. Как будто он говорит без слов: «Я доверяю тебе достаточно, чтобы показать, кто я на самом деле». Юнг называл это раскрытием тени, когда кто-то чувствует себя достаточно безопасно, чтобы показать части себя, которые обычно держит в тайне. Пятый знак – как он интегрирует вас в свой социальный круг. Юнг заметил, что мы включаем в свою идентичность людей, с которыми чувствуем глубокую связь. По-настоящему вовлеченный мужчина хочет, чтобы вы были частью всех аспектов его жизни, а не только интимных моментов наедине. Он знакомит вас со своими самыми близкими друзьями, говорит о вас со своей семьей, включает вас в важные праздники, семейные традиции и встречи со значимыми людьми в его жизни.
Он не скрывает ваше существование от кого-либо важного для него. Напротив, он говорит о вас с почти осязаемой гордостью, как будто ваше присутствие в его жизни – это ценное достижение, которым он хочет поделиться с миром. Шестой и показательный знак – как он проецирует будущее. Юнг обнаружил, что наше восприятие времени глубоко зависит от наших эмоциональных связей. Эмоционально вложенный мужчина начинает визуализировать будущее, в котором вы присутствуете, даже если вы все еще на ранних стадиях отношений. Он строит долгосрочные планы, которые, естественно, включают вас. Он говорит о будущих поездках, о событиях, которые произойдут через месяцы, как будто очевидно, что вы будете вместе. Это не давление или навязывание, а естественное включение, как будто мысль о будущем без вас даже не приходит ему в голову. Еще более показательно, когда он говорит о своих жизненных проектах, амбициях и мечтах, и вы понимаете, что он каким-то образом уже вписал вас в эту картину. Седьмой знак, определенный Юнгом как один из самых мощных, это инстинкт защищать. Речь идет не о контроле или собственничестве, а о подлинной заботе о вашем физическом и эмоциональном благополучии. Это поведение глубоко укоренено в мужском бессознательном и проявляется удивительно тонкими способами. Он инстинктивно идет по тротуару со стороны проезжей части. Он проявляет искреннюю озабоченность, когда вы сталкиваетесь с трудностями. Он предлагает помощь не для того, чтобы покрасоваться или заработать очки, а потому что искренне не может видеть, как вы страдаете. Он внимателен к изменениям в вашем настроении, замечая, когда что-то не так, еще до того, как вы об этом упомяните. Юнг объяснял, что это защитное поведение возникает из того, что он называл комплексом хранителя, психической структурой, которая активируется, когда мы находим кого-то, кого считаем ценным и незаменимым. Восьмой и, возможно, самый разоблачающий знак – это последовательность во времени. Юнг заметил, что мы можем подделать почти любое поведение в течение короткого периода, но наше истинное «я» неизбежно проявляется с течением времени. Мужчина может имитировать интерес, внимание и заботу в течение нескольких недель или даже месяцев. Но если нет подлинной эмоциональной связи, в конечном итоге маска упадет. По-настоящему вовлеченный мужчина поддерживает ту же энергию, интерес и внимание последовательно. Нет типичных циклов приближения-отдаления, которые характеризуют поверхностные отношения. Его поведение последовательно, надежно и предсказуемо, не потому, что оно монотонно, а потому, что оно подлинно. Истинная привязанность – это не фейерверк, а ровный, негасимый свет маяка. Теперь, когда вы знаете 8 разоблачающих знаков по-настоящему влюбленного мужчины, основанных на исследованиях Карла Юнга, пришло время понять, что это означает непосредственно для вашей жизни. Это знание не просто теоретическое, оно обладает силой полностью преобразить то, как вы строите отношения, какой выбор делаете и как интерпретируете мужское поведение вокруг себя. Если в вашей жизни есть мужчина, который последовательно демонстрирует эти 8 знаков, поймите, что это чрезвычайно редко. Это резонанс на уровне души, который Юнг назвал бы встречей бессознательных «я». С другой стороны, если вы связаны с кем-то, кто не проявляет этих знаков или проявляет их непоследовательно, пришло время для честного размышления. Юнг учит нас, что настоящую любовь не нужно вымучивать. Она проявляется естественно, когда есть реальная бессознательная совместимость. Это знание также несет ответственность. Если вы идентифицируете эти знаки в мужчине, крайне важно, чтобы вы ответили с эквивалентной подлинностью. Настоящие отношения – это танец двух людей, которые полностью открываются друг другу. Если мужчина демонстрирует подлинную уязвимость, открытость и преданность, но вы сохраняете эмоциональные барьеры из-за страха или прошлого опыта, эта драгоценная связь может быть потеряна. Есть нечто чрезвычайно освобождающее в том, чтобы уметь правильно читать эти знаки. Вы больше никогда не будете сомневаться, правильно ли вы интерпретируете чувства мужчины. Вы больше не будете полагаться только на слова или обещания. Вы разовьете непоколебимую уверенность в своей способности различать поверхностный интерес и настоящую любовь. Мы подошли к концу этого глубокого откровения о том,
Что происходит в мужском бессознательном, когда мужчина по-настоящему любит женщину? Теперь я хочу услышать вас. Вы уже определили какие-либо из этих 8 разоблачающих знаков в поведении мужчины в вашей жизни? Или, возможно, вы заметили их отсутствие у того, кто говорил, что любит вас? Поделитесь своим опытом в комментариях ниже.